снег нравится, и мороз, и буран даже. Хотя в этом году еще нету бурана. А без снега смогли бы прожить? Думаю, нет. Мне потому что зима очень нравится. И Новый год без снега, без елки, без зимы, не знаю. Нет, наверное. Снег – это хорошо. Это зима, скорее всего, прежде всего. И, во-первых, пыли нету, что самое главное, тем более в нашем городе. Я люблю снег, потому что он такой красивый. Белый цвет мне очень нравится, вот почему он красивый. Да? Первый снег нравится, когда хрустит, нравится. Вообще зима прекрасна же, не всегда же лето должно быть. Если бы не было снега, тогда сухой мороз был бы. Зимняя пора напоминает немножко Новый год. У нас в Ахтау, я сам ахтауский, и для меня снег – это редкость. И когда снег пойдет, я чувствую себя хорошо, зимнее настроение появляется, новогоднее настроение. Он чистый, белый, за то, что снег – это Новый год, это зима. В общем, за все люблю. А могли бы прожить без снега? Нет, в Африку не хочу. И в Саудовскую Аравию тоже не хочу. Я хочу жить в Казахстане. Снег очищает весь воздух. А то, что у нас его не сильно убирают, то это уже другая сторона. Если бы убирали бы, да, было бы нормально. А за городом снег, наоборот, хорошо. Она вдохновляет. Хочется как бы прогуляться на улице, бывает, по вечерам. Дети играют в снежки, снеговиков делают. Снег радость несет. Еще что? Любовь несет. Особенно молодым, таким, как вы.